сзади. Я вижу Африку, страну, в окно заснеженное глядя. Я слышу тьму и лунный свет. И за соседскую стеной я слышу ночью древний дед во сне ругается с женой. Старуха, правда, умерла, и мне за деда чуть обидно, но это наши с ним дела. Нам видно то, что всем не видно. Мы жарких пушкинских кровей. Для нас семь пятниц на неделе. Для нас январский соловей, а летом музыка с метелью. А в марте с крыш вдоль мокрых стен стекает голос Нефертити. Читатель мой, я бьюсь над тем, чтоб ты вот так же мир увидел. Я не поэт, стихи — святое дело, в них так воздушно, нежно и легко. Мне ж дай хотя бы предмет, чтоб тронул и запело, или хотя бы пальцы обожгло. Поброжу, потом задумаюсь и лягу, снова встану, руки сделаю крестом, карандашиком потыкаю бумагу, может, вызову бумаги тихий стон, может, вырвется оттуда стрелка, молния, и с шипением забьется на снегу, может, вызову из белого безмолвия ярко-пеструю рычащую строку. Пацан, кусок сибирской плоти, я имя вам не назову, на злобно ржущем самолете внаполеонился в Москву. Он покорил Иркутск, сначала взорвал овации в Чите, а вот Москва. Москва молчала, масштабы, видимо, не те. Пегас от страсти обезножил, сарказм прижился на губе. Я лез из кожи, рвал одежи, стихами рожу бил толпе. По вытрезвителям мотался, был в них всегда желанный гость. И вот по пьянке затесался на тот ваганьковский погост. Набитых бешеной коровой, редиска, лук да каравай. Есенин, здравствуй. Ну, здорово. Давай-ка выпьем. Разливай. Стакан в себя, стакан в могилу. Земля темнела от вина, а я шептал: Сережа, милый, не признает меня страна. Не признает, знать любит мало. Ты брось на зеркало пенять, ведь и меня не признавала, петля заставила признать. Я бросил кость эпохи дури, собачил памятник грехи, а был бы жив, сейчас бы в муре лежали все мои стихи. Ты предлагаешь? Предлагаю. И будет слава. Как и не быть? А ночь зеленая такая, что дико хочется забыть. Но встало утро над погостом во всю ваганьковскую ширь, и кто-то мне напомнил просто: Комедиант, езжай в Сибирь. Комедиант, как верно, верно. А я-то думал, что поэт. А глобля истинной панера у меня грел какой-то дед. Он был не пьян, но чуть с похмелья, зато величествен, как шах. Есенин я! Зовут Емеля, а здесь я вроде в сторожах. Гони полтинник за знакомство, даруй за добрый мой совет. Комедиант, езжай до Омска и позабудь, что ты поэт. С бедой, с обидой и с позором, с душой, как нищенской сумой, пацан на поезде не скором тихонько тащится домой. Шел не бог по сиреневой куче, шел не вечер у розовых скал, шел не дождь, это я, невезучий, вашу душу тропинку искал. Нет милее мне пейзажа, чем Москва, столица наша. Нет сильнее пейзажа, чем вода синей ножа. Я над Яву завяжу в дополнение к пейзажу. Москвичей святые лики, вернисажищем живым, что не встречный, то великий или будет таковым. Постовой, ты великий, погляди в мое лицо. Из Москвы меня не выкинь, как из песенки словцо. На Москве имеет место все, что в цвете и в цвету. Вот кого-то ждет невеста, подойду и пропаду. Нас Москва моментом женит, лучше свах и прочих баб. Сбоку чапает священник. Чап, чап, чап. Вот идет по-русски чинно, будто режет каравай, стенобитная машина по фамилии трамвай. Прут артели москвичата, Стеньки Разина внучата, среднерусская порода, древний атомный народ. Но в Москве не без урода, и смотрю, стоит урод. В
мощным брюхом рубашечку вспучила. Заграничный трещит ремешок. Как столица ему понаскучила. Прям бы взял бы и снова поджег. От души скажу, не для принципа. Если он москвич, я провинция. Если он бульдог, то дворняга я. А Россия цветок, Москва ягодка. В этой ягодке витаминочка. Может, Леночка, может, Ниночка. Просто девочка беспрозванная. Ах, любовь ты моя безымянная. Я москвичку безымянную люблю. Только вспомню и такое забелю. Был апрель, еще не зелень, только желт. Шел Арбат, а может, и я куда-то шел. Я дурил и подчирикивал птичкам, будто лет мне от 2 до 5. Вдруг стоит, как разбойник, москвичка на моем транссибирском пути. Беспощадно стоит, закатав рукава, целит в лоб чуть подкрашенным оком. Ах, Арбат ты, Арбат! Ах, Москва ты, Москва! Синий плащ да подкрашенный... Чё там? Я москвичку безымянную люблю. Только вспомню и такое замелю. Я пишу через сибирские снега, что она моя толчковая нога, помогает мне бросаться за светом через пошлости кошмарные сны. Помогает и не знает об этом, потому что их таких пол Москвы. Thank you.
Эрмитажа. Полминуты просидел на троне Романовых, за что получил 15 суток. Подробно изучил быт и культуру трех тюрем: Омск, Свердловск, Нижний Тагил, и трех дурдомов: Энск, Омск, Новосибирск. На Новосибирском вокзале в день смерти Владимира Высоцкого организовал стихийный митинг праздных прохожих, печей и студентов сельхозинститута. Свердловск продавал землю в пакетах с могилы Есенина, которую собрал на свалке у Лизы. Получил год строгого режима. А в омской контрразведке был зарегистрирован как потенциальный фальшивомонетчик. В городе Н ограбил слепого. В Москве на Новодевичьем кладбище варил чефир на могиле Хрущева. Был избит сторожами до потери пульса. Мне на вас плевать, ты стала ускорять.
тебя в душу погреться, но любовь залетела вслед, и теперь на тебя наглядеться не смогу и за тысячу лет. Поцелуй ночные загадки, и не дымится, дымится вода. Все в порядке, в таком уж порядке, что секунда и грянет беда. И я впустил тебя в душу погреться, но любовь залетела во след, и теперь на тебя наглядеться не смогу и за тысячу лет. И я впустил тебя в душу погреться, но любовь залетела во след, и теперь на тебя наглядеться не смогу и за тысячу лет. Thank you.
Я сыграю с тобой в поддевки. Черно-белое море и суши. Мысли головы рвутся и горей. Двинул пешку, хватай, дорогуша. Двинул сердце, бери поскорей. Пусть толпа издевается зычно. Пусть скупые от счастья вопят. Отдавать я умею отлично. Тому и зовут психопат. За кем-то долг бежит босой, за мной гоняется бессмертие.
тупой заржавленной косой. Я винный след в тайге оставлю, за кузкой белок подкормлю. Я пьянством родину прослал, свою Россию в охмелю. Я сам с собой устрою встречу, надев на голову ведро, по соловью шарахну речью и цаплю за бедро. Пусть ваш Пегас стыдливо прячет свой голубой невинный глаз. С тоскливым храпом жеребячим кобылу любит мой Пегас. Пройдут в народе чудо слыхи, что я таков, а не таков. Мои уродливые стихи нужнее правильных стихов. Если бабы не дружно запели, значит, кровь понесет. Стихом за звезды зацепиться и вечность хлопнуть по плечу. Живу тревожным ожиданием, бессонной ямбами звеня. Мой триумфальный день настанет. Москва придумает меня.